Итак, появилась необходимость собрать пильный станок с большим столом для более удобной работы. Станок временный, поэтому собирал из того, что нашел в подвале. Поскольку стол должен быть большой, то параллельный упор должен прижиматься только с одной стороны. Поэтому и зажим должен прижимать параллельный упор к столу, а не оттягивать его назад.